Всем привет! Сегодня я хочу показать, как шить вот такой вот бортик с такой декоративной строчкой. Ее называют по-разному, я ее называю защипы. Вот с таким вот бантиком. Для того, чтобы шить такой бортик, нам понадобится ткань однотонная, ленты, либо можно сделать тканевые завязки. Также понадобятся булавки, ножницы, линейка, карандаш, а также наполнитель. У меня холофайбер в виде шариков. Для начала нам нужно из ткани вырезать два квадрата. Один квадрат у нас будет стандартный, 32 на 32. Если вы будете делать защипы с двух сторон, тогда нужно квадрат взять побольше. То есть 34 на 34 сантиметра, можно даже и больше. Лучше потом обрезать лишнее, чем если не будет хватать. Так, у меня два квадрата, один 34 на 34, второй 32 на 32. Маленький квадрат мы пока откладываем. Теперь берем наш большой квадратик, проглаживаем его и определяемся с размером квадратиков. Вы можете сделать большие квадратики, у меня квадратики будут 11 на 11 сантиметров. Для начала я беру, складываю квадрат по диагонали, чтобы легче было размечать квадратики. Разметка наподобие конверта одеяла при простегивании. И складываем во второй диагонали и проглаживаем. Вы можете делать вот так вот и прогладить. Я повторюсь еще раз, у меня 11 на 11, поэтому мы берем булавку и закалываем от середины 11 сантиметров в одну и во вторую сторону. Теперь аккуратненько по этой булавке загибаем и смотрим, чтобы у нас линия шла ровно, заглаженная наша. То же самое и по вот этой стороне. Вот такая у нас разметочка получилась. Теперь можно отложить и подготовить остальные детали. Для бантика нам понадобится вот такая вот полоска. Она у меня длиной 71 сантиметр. Вы можете сделать любую длину, можно короче, можно длиннее. Это, на мой взгляд, средняя длина, стандартная. По ширине ленточка у нас 13 сантиметров. Вы также можете сделать шире ее, можно, допустим, 15 сделать. Я хочу немного скосить угол ленточки, поэтому я на любом расстоянии отмеряю от края. Я отмеряла 9 сантиметров с одного края и со второго тоже 9. И вот так вот от этого сгиба, от уголка, мы к краю проводим линию и обрезаем. И со второй стороны точно так же.
у нас должна получиться вот такая вот деталь. Также откладываем ее в сторону. И нам нужна еще петля для бантика. Это будет у нас прямоугольничек размером 7 на 8 сантиметров. Мы его прострочим по длинной стороне. То есть вот эта вот сторона у нас, где сгиб, это 8 сантиметров. Теперь можно приступить к прострачиванию наших деталей. Теперь мы берем наш квадратик проглаженный, складываем его по линиям. Я начинаю обычно с главных линий. И аккуратненько прострачиваем где-то на 1,5–2 миллиметра по краешку. Стараемся прострочить ровненько. Где-то вот так. Так вот получается. Точно так же проделываем с другими нашими параллельными диагоналями, параллельными линиями, точнее. Вот так вот у нас получилось. Теперь мы складываем другую нашу сторону. Опять же я начинаю с длинной диагонали. И аккуратно прострачиваем, где эти пересечения линий, так, чтобы они все смотрели у нас в одну сторону. Либо вверх, либо вниз. Также соседнюю линию пристрачиваем. Также, чтобы вот эти вот они пересечения тоже, они все у нас смотрели в одну сторону. То есть, если центральный у нас тут смотрит вниз, значит, эти тоже должны вниз смотреть. Теперь нам нужно аккуратно прогладить наши линии, чтобы они у нас смотрели, лежали все ровненько. Вот так вот получилось. То, что лишнее будет, можно будет обрезать, приложить наш маленький квадратик. Стандартный. Сюда. Если вы шьете в первый раз, я рекомендую вам сделать запас в сантиметра 3, чтобы не было проблем, что можно много лишнего было обрезать, а дальше вы уже приноровитесь и будете знать, как вам прострачивать и какой размер выйдет. Пока что откладываем. И сейчас нам нужно прострочить нашу ленточку.
Мы ее складываем и прострачиваем по краешку где-то на полсантиметра и оставляем в серединке места, чтобы вывернуть. И петельку нашу складываем пополам. Сторона вот здесь 8 сантиметров по сгибу. И прострачиваем вот здесь тоже на полсантиметра, либо на ширину лапки. Вот мы прострочили по краю. Срезаем наши уголки, не доходя до строчки. И поворачиваем. Чтобы уголок был ровненький, я беру кисточку и выравниваю его кисточкой, расправляю. Также выпрямляем нашу петельку. Я это делаю с помощью булавки. Вот таким образом. Расправляем, чтобы была посередине наша линия. И проглаживаем утюгом. Также проглаживаем нашу вот эту ленточку. Аккуратно расправляю шов. И расправляем это отверстие. И проглаживаем его, чтобы легче было зашить потайным стежком. Сейчас зашиваем отверстие. Когда мы зашили нашу ленточку потайным стежком, можно приступать к сборке нашего бортика. Нам нужно отметить места, где мы будем закреплять ленточки. Я отступлю по 2 сантиметра с нижних краев и с верхней, сверху. Так, еще пополам складываем, вверху загибаем, чтобы видеть, куда нам прикрепить нашу петельку. Ложим ее по этой серединке, закрепляем булавкой. Также берем наши ленточки. Я отрезала 4 ленты длиной 60 сантиметров. Складываем их пополам. Так вот закрепляем булавками. И раскладываем все 4 штучки вот так. Дальше мы накладываем нашими выпуклыми стежками наверх и скалываем все булавками.
Когда мы скололи булавками, прострачиваем на ширину лапки, оставляя внизу отверстие, чтобы вывернуть. Не забываем делать закрепки. Также несколько раз прострачиваем места наших ленточек. Когда мы прострочили, нам нужно срезать наши уголки, не доходя до строчки, все 4 уголка. И аккуратненько через наше отверстие выворачиваем, так, чтобы не уколоться булавками, которыми ленточки закреплены. Вытаскиваем все булавки. Берем опять же кисточку и вправляем наши уголки. Теперь берем утюг и опять же аккуратненько проглаживаем и заглаживаем наши отверстия, чтобы легче было зашить потайным стежком. Так вот расправляем его. Также с обратной стороны. Теперь берем наполнитель и набиваем наши бортики, начиная с верхних уголков, и постепенно набиваем. Когда мы набили наш бортик, это отверстие, аккуратненько закалываем булавками и зашиваем потайным стежком. Либо можете застрочить на швейной машинке. Когда мы зашили наше отверстие, хорошенько разравниваем наш бортик. Осталось нам только вставить наш
бантик. Делаем следующим образом. Берем нашу ленточку, вставляем. Так вот у нас получается. Далее вот этот конец длинный мы заводим вот сюда, под эту ленточку, вот сюда выводим вниз. Вытаскиваем хвостик. Аккуратно расправляем наш бантик. И наш бортик готов. Вот такой у нас получился бортик. Очень красивый. Также бантик можно перевязывать на другую сторону и чередовать вот с такими. В следующем видео я покажу, как сшить вот такой вот бортик. Также с декоративной строчкой, с кружевом и с таким же бантиком. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. До встречи!